Ну, нельзя приехать в Екатеринбург и не исследовать новые места. Поэтому мы отправились гулять с Ангелиной и собачками. Обязательно обрабатываем спреем для того, чтобы клещи даже не думали цепляться на собачек. Мы были в лесу, который вряд ли обрабатывают. А вот так наша стая выглядит. Собачки как на подбор, все цветные. Потом мы дошлепали до полянки и побросали немножечко фрисби. Впервые в сезоне дальше 15 метров. Вэй была огромная молодец, и у меня большие надежды на этот сезон. Семушек просто хороший мальчик, с ним никаких надежд не ставлю. Послушайте эту свинку. А здесь свой первый ролл ловит Ангелинин щеночек. Как это мило. Ну, гляньте еще раз на этих красивых собачек.